자. 이거 사모님께서 직접 술상을 준비해 주셨군요. 예. 감사합니다. 고마워요. 뵙시다. 예. 아니, 이거 이강주가 아닙니까? 황해도 전통주라 내 아주 어렵게 구했네. 이게 얼마만인지. 향이 좀 좋고. 예, 전통 소주에 배와 생강이 들어가서 향이 독특하지요. 이 보드카보다도 부드럽군. 특별한 날 특별한 술 고맙습니다. (1907년에) 연치에 왔을 때 집집마다 총장님의 초상화가 걸려 있는 거 보고 놀랐습니다. 조선인들이 모두 총장님을 존경하고 따르고 있었지요. 존경은 무슨? 총장님이 그동안 살아오신 얘기가 몹시 궁금합니다. 연해주에는 어떻게 들어오시게 되셨나요? 내 고향은 함경도 경원이었어. 최홍자 백자 되시는 내 아버님은 그곳 지주의 노비셨고 내 어머니는 기생이었지. 우리 가족이 월경하기 직전에 1869년 7월에 그 함경도 지역에 홍수가 나서 많은 동포들이 굶어 죽는 참경이 벌어졌어. 그래, 아버지께서는 희망도 없는 나라 미련 버리고 떠나자고 하시더군. 그해 9월 연해주 포시에트 지역 그 지신호로 도망을 왔어. 그런데 웬걸 기름진 땅이 있다는 말에 기대하고 왔는데 막상 도착해보니 기거할 것도 없고 이 양식조차 없었어. 굶주리고 헐벗어 절규해야 하는 상황은 마찬가지였어. 그 후 이주민이 점차 증가하면서 한인 학교도 생겼어. 러시아 당국에서도 러시아어로 교육하는 그 한인을 위한 학교를 설립해서 학생들을 모집했지. 그런데 그 당시 한인 사회의 일반적인 분위기는 러시아 학교에 자제를 보내지 않는 것이었어. 그런데 아버지는 날 러시아 학교에 보내셨지. 그래서 조선인 최초로 러시아 학교 입학생이 되신 거군요. 그런데 그 1년도 채 못 다녔어. 아니, 왜요? 우리 형수가 다른 사람들은 열심히 일하고 있는데 난 한가하게 학교나 다니냐면서 구박이 심했거든. 저런. 그래서요? 11살 땐가 구박하는 형수한테 누룽지 그릇을 뒤집어 씌우고는 가출을 했어. 당시 포시에 당해 가면 굶지 않는다는 소리를 듣고 찾아갔을 땐 이미 며칠을 굶어서 그만 바닷가에서 정신을 잃었지. 이를 어찌. 그때 날 발견한 사람들이 알렉산드리아 호 선원들이었는데 내 행색이 신기하다고 선장한테 데려간 거야. 선장 부인은 날 보자마자 행색이 이상해서는 깜짝 놀라다간 위네 골 앞에 데려다 놓고는 웃기 시작하는 거야. 따은 댕기머리는 빗질 안에 떡져 있지. 햇볕에탄 검은 얼굴은 꼭 도둑고양이 꼴이었거든. 선원들이 내 머리를 자르고 목욕을 시키고 견습 선원 옷을 입히더니 음식을 주더군. 그때부터 그 배는 내 집이 됐어. 그 후 난 선장 부부로부터 특별한 보살핌을 받았지. 선장으로부터는 비즈니스를 배웠고 선장 부인으로부터는 러시아어와 러시아의 문학 그리고 예절을 배웠어. 배가 항구에 닿을 때마다 난 하선을 해서 새로운 문명에 눈을 뜨기 시작했지. Петр, Петр, Иду, матушка. Чего изволите? вы опять пропустили урок литературы. Я ездил на охоту с капитаном. Зимой только и остается, что ездить на охоту да пить горькую. Но это не повод, чтобы запускать учебу. Я читаю перед сном. Запомни мои слова. Знания делают человека великим и богатым.
Петр достаточно образован. Вы же не зря его учили. К тому же он очень ловкий. Ну, вы же знаете, как в одном порту он купил товар по одной цене, а в другом продал совсем намного дороже. Это не ловкость, а находчивость. Пока другие моряки пьют горькую водку и развлекаются с женщинами, Петр занимается саморазвитием. Ну разве это плохо? Просто это не понравилось моей команде. А ты предложи им делать то же самое. Петр читает много книг. Вот тем он и отличается от русских моряков Кинчик. Да? Да. Ты слишком к нему благосклонна. Нельзя обо всем судить со своей колокольни. Ты же знаешь, мне нужна команда, чтобы ходить в море. Петр, принеси мне выпить. Петр, не мальчик тебе на побегушках. Если ты хочешь выпить, сходи, принеси сам. Я твой муж. А я твоя жена. А Петр наш сын. Мой сын сейчас в монастыре, а дочки вышли замуж и живут далеко. Он нам был послан Богом, чтобы скоротать нашу одинокую старость. Да нам нужно благодарить Господа Бога за то, что Он послал нам Петра. Ты со мной согласен? С этим согласен. А когда мы крестили Петра, мы стали ему крестными родителями. Да, и я дал ему свое имя для наречения. Потому что мы сами этого хотели. Ладно, ладно, буду сам себе мальчиком на побегушках. Капитан, я сейчас принесу. Крестный. Да, крестный. Я не хотел бы, чтобы матушка нас с тобой выгнала из дому. Поэтому ты лучше почитай ей книгу. Ну, теперь ты довольна? Очень. Ох, Петр, я, кажется, ревную. Не бери в голову. Ой, бедный человек. Продал душу водки и сам не понимает этого. Меня беспокоит здоровье капитана. Петр, Да, матушка. крестная. Да, крестная. Китайский язык ты не забросил? Как только выдается время, сажусь за учебники. Запомни, знание иностранных языков дает большую свободу. Вот увидишь. Пройдет время, и ты обязательно поймешь это. Знания помогут тебе увидеть задачу и правильно принять решение. Я запомню. Петр, Да, крестная. ты прав. Наш капитан нездоров. Старость тоже тому причина. Весной он последний раз выйдет в море. Что? Да. Но ты же знаешь, что наш корабль очень старый, и он скоро не сможет выйти в море. А мне теперь куда? У меня есть один знакомый купец во Владивостоке. Знатный человек. Ну, я с удовольствием тебя с ним познакомлю. Ты изучил торговое дело. Пора применить его на практике. А? Благодарствую. Петр, ты же кореец. Да. Мы вот что хотим тебе сказать. Раз ты решил остаться в России, тебе нужно принять русское гражданство. Как это? Я ведь кореец. Ну, понимаешь, сменив гражданство, ты не сменишь национальность. Верно. Приняв русское гражданство, ты получишь юридическую поддержку. Ты сможешь купить землю, дом, а когда ты займешься бизнесом, то тебе легче будет получить разрешение. Ну, скажи, разве ты не собираешься вернуться в Корею? Ну, Подожди, а разве ты не говорил, что твоя семья бежала из Кореи? говорил. Вот. Значит, для своей страны ты преступник. О, дорогой,
Чем быстрее ты столкнешься с горькой правдой, тем быстрее ты переживешь боль от нее. Хорошенько обдумай. Если решишь принять гражданство, мы тебе поможем. Я подумаю. А как надумаешь, ты скажи нам, и мы поможем тебе принять русское гражданство. Перед отъездом в Владивосток. Хорошо. 참 좋은 분들을 만나셨군요. 그랬지. 선원 생활은 얼마 동안 하신 셈인가요? 6년. 그 후에는 선장 친구가 하는 그 블라디보스톡의 무역회사에서 3년간 무역을 배우면서 그때부터 돈을 모으기 시작했지. 그럼 연치에는 언제 다시 돌아오셨나요? 1881년 블라디보스톡에서 장사도 하며 사업도 하면서 눈코 뜰 새 없이 보내다가 가족들 생각을 떨칠 수가 없었어. 그래, 가족을 찾기로 했지. 가출한 지 10년 만에 만나신 거겠네요. 꼭 10년 만이었지. 아버지 날 보자마자 통곡을 하시더라고. 이 죽은 줄 알았던 자식이 살아 돌아왔으니 말이야. 그럼 형수님은요? 화해했어. 좀 많이 미안해 하시더라고. 세월이 약이 된 거지. 그런데 왜 기회가 보장된 블라디보스톡으로 돌아가지 않으셨나요? 와보니 한인들의 삶은 여전히 궁핍했어. 그래, 내가 여기서 뭔가 해야 할 일이 있겠구나 하는 생각이 들었지. 읍장이 되기 전 니콜라스 옙스코의 수학교를 사제로 지었고, 읍장이 된 이후에는 조선인 마을마다 32개의 수학교를 세웠다지요. 카탈리나 부인으로부터 공부를 한 덕에 난 교육의 필요성에 대해서 깨닫게 됐지. Сколько лет здесь проживали? 내 개간했어. 3년 동안 씨가 빠지 고생해서 황무지를 롱터로 만들었어. 내 개간하면 내 땅 된다 했어. 이 땅은 내 땅이요. 제발 믿어주오. 내 이 땅뿐이요. 내 이 땅 없으면 살 길이 없어. По-русски. По-русски давай. 제발 로스키한테 말 좀 해주오. 이 땅은 내 땅이요. 내 개간했어. Сколько лет вы на этой земле? 다베치야, 비에레베도, 시도운 가와리. Благодарю вас, Петр. Я был бы очень признателен, если бы вы переводили в таких случаях. Сложно решать вопросы, не зная языка. Хорошо, я вам помогу. Он говорит, что возделывает этот участок земли уже более 3 лет, а по этим документам участок оформлен 5 месяцев назад. Похоже на то, что землю перехватили. Но юридически этот человек прав. Я же говорил, что нужно как можно быстрее оформлять землю и получать гражданство. Но вы сможете провести переговоры, чтобы уладить этот случай? Да ему не земля нужна, а деньги. А вы без меня это отлично знаете. Откуда у простых крестьян деньги? Им бы себя прокормить. Я же говорил, что нужно как можно быстрее получать гражданство. Постараюсь максимально снизить цену. Спасибо. 여기 오신 지 몇 년째입니까? 올해 4년이요. 그럼 귀화 신청이 가능합니다. 조선에 못 가는 그 아이요. 조선으로 다시 돌아가시게요. 사람이랄 수 없지 않소. 조선으로 가게 되면 그냥 조선 사람 하면 되죠. 하지만 방금 저분처럼 이곳에 있는 동안은 이곳의 국적을 얻어야 편합니다. 그래야 공무원에 등용될 수도 있고 또 토지를 무상분배 받을 수 있는 권한이 있거든요. 살자면 그리 해야죠. 예. 혹시 자녀분은 있으신가요? 예, 머스마이 둘, 지지바이 하나 있어. 하루빨리 학교에 보내세요. 그래서 노어부터 익히게 합니다. 그래야 방금처럼 억울한 일을 당하지 않으니까요. 예, 고맙소. 학교도 짓고 계몽활동도 한 건 무지에서 억울한 일 당하지 않게 하기 위해서였군요. 통역일도 오랫동안 하셨다고 들었습니다. 그 일이 소문이 나서 그때부터 난 한인들의 통역 일을 해주게 됐어. 그리고는
계속해서 러시아 군대와 치안 당국의 통역까지 해주게 됐지. 결국 뭐 그 덕에 러시아 당국의 신임도 얻게 됐어. 그리고 얼마 안 돼서 내 나이 23살 때였어. 그 연해주 당국에서는 조선 국경까지 군사 도로를 개설했는데 당시 러시아 말을 모르는 한인들은 부당한 대우를 받으면서도 항의조차 못하는 처지였어. 그래, 통역을 해달라는 제안을 내 받아들였지. 난 청부업자들과 노동자들 사이에 분쟁이 생기면 항상 노동자들 편에 섰어. 그랬더니 나중엔 인부 300명을 끌고 직접 연추에서 바라바시까지 도로를 개설하라고 하더군. 처음부터 도로공사에 참여한 것이 아니라 조선인들 권리 찾아주러 가셨다 통역일부터 하시게 되신 거군요. 그러다 공사를 맡아 도로를 성공적으로 건설한 공로를 인정받아 페테르부르크에 가서 러시아 황제를 뵙고 응급훈장까지 받으신 거군요. Я отработал 10 дней, и вы заплатили за 5 дней. Я все заплатил. Заткнись и иди работай. А если что-то не нравится, то проваливай. Заплатите остальные! Что? 김목수! 김목수! 어떻게 된 겁니까? 예? 무슨 일이에요? 김목수가 감독한테 맞았어. 감독 저놈이 우리한테 죽어라 일을 시켜놓고 품삯 쓴 지가 가져가. 지놈이 팔아놓고 우리한테 주지도 않아. 더 이상 이런 식으로 일을 해서는 안 됩니다. 러시아 감독과 십장한테 정당한 요구를 해달라고 설득해야 합니다. 말이 통해 말이지. 제가 해드리겠습니다. 그러다 우리가 일을 못하게 되면 절대 동요하지 마세요. 파업을 하면 됩니다. 일을 중단하고 한 곳에 모여서 요구를 들어줄 때까지 항의해야 합니다. 지금 불리한 건 저들이에요. 일을 못하면 책임 추궁을 받는 것도 저들이고요. 까짓 거 이래 죽나 저래 죽나 매한가지인데 우리 모두 목소리 한번 내고 죽읍시다. Что здесь происходит? Я Цой Петр Семенович. Как представитель рабочих корейцев заявляю следующее. Из-за русских десятников стройка дороги задерживается. Прошу вас исправить это. И первым делом требую разрешить вопрос с неоплатой отработанных дней. Понял. Я возьму под контроль десятников и прослежу, чтобы корейским рабочим не причиняли вред. Петр Семенович, у вас есть талант и мудрость в разрешении споров. Я вижу, что вы русским языком и корейским владеете одинаково хорошо. Строительное бюро приказало относиться к корейским рабочим справедливо, однако между российскими десятниками и корейскими рабочими постоянно происходят какие-то конфликты. К тому же наемные русские переводчики не выслушивают проблемы корейцев и часто становятся на сторону десятников. От этого недопонимание нарастает. Прошу вас, будьте переводчиком. Я согласен служить переводчиком. Хотя бы ради того, чтобы соблюдались права и обеспечивалась безопасность корейских рабочих. Петр Семенович, вы теперь официально на службе русского правительства. Надеюсь, вы поможете наладить контакт с корейскими рабочими. Если мы сумеем быстро построить дорогу, то я обещаю выхлопотать для вас награду от императора. Мне не важна награда. Мне хотелось бы, чтобы вы изменили условия труда. Скажите, что именно нужно сделать? Я прошу уволить десятников, которые относились к корейским рабочим несправедливо. Если рабочие будут работать автономно, это повысит эффективность в несколько раз. Тогда я целиком и полностью полагаюсь на вас. С вашей помощью строительство пройдет гораздо быстрее. Это и есть мое желание. С 1895 года царское правительство создает новую административную единицу волость. 22 корейских села составят Ичинхинскую волость. Управлять волостью должен волостной старшина. Он имеет право решать правовые вопросы относительно корейского населения.
и обладает обязанностью по сбору налогов и подати. Волостным старшиной назначаю Цой Петра Семеновича. 이때가 32이었던가요? 10년째 경찰서장의 통역을 해줄 때였어. 러시아 지방당국에서 임명한 조선인 최초의 읍장. 조선인과 러시아인들로부터 신망을 받는 인물이 되신 거네요. 읍장으로 임명되고 나서 그 베제르부르크에서 개최되는 니콜라스 2세 황제 대관식에 참석해서 그 황제가 직접 하사하는 예부까지 받았어. 연해주 땅에 조선인으로 사시면서 대단한 일을 하셨습니다. 황제의 신망도 확실히 받으셨고요. 러일 전쟁이 시작되기 전에 러시아군은 극동 지역에 군대를 많이 파견했어. 그래 막사가 많이 필요했지. 그때 난 건재를 납품했어. 식량, 의복, 특히 쇠고기를 공급한 것이 가장 큰 수입원이 됐지. 이 만주에서 여윈소를 사다가 살찌운 다음에 다시 납품을 하는 거야. 그럼 2배로 받을 수 있었거든. 그 세르게이 선장님한테 배운 사업 수완을 유감없이 발휘하셨군요. 날이 밝아옵니다. 이제 떠나야 할 시간이군요. 이강주 잘 마셨습니다.